Захожу я просто в Кубокотики и думаю. И кайфую. И думаю, а что, если мой первый подписчик это девочка? Поэтому мы сегодня играем в Кубокотики в режим выживания. А пока что срочное заявление. Поставь лайк, если считаешь Бенчика и Сибочку милым. Ну и просто подпишись, чтобы ролики выходили частее. И погнали! Я думаю, эту игру знает каждый, потому что все девчонки только его и смотрят. Конечно, может, у меня будут авторские права, но я думаю, я их избегу. Потому что, ну, хотя у меня уже не в первый раз. Ну что? Ой, мурда, малинка, тигра, клубника. Клубника, Вероника. Это другой игрок. Не, это бот. Потому что я бы тогда не смог играть это без интернета. Блин, теперь свет выключают. Почему? За что? Не надо, пожалуйста. Бенчик! Милашка. А где роботы? Получай. Что, забоялся? Не хилься. Не, нельзя хилиться. У нас дуэлька с тобой была. Окей, я чуть-чуть подхилился, нечестно, но хорошо. Да. О, роботы. В роботах, когда видишь роботов, главное хилиться. Главное хилка. Какой ловкий, я в курсе. Какой ловкий. Блин. Уже слился, но ничего страшного. Боже. Не надо. О, роботы же были. За что? Меня так просто слили. Ну окей, я же играл в Бравл Старс. Я это не забываю. И играю на гитаре. Главное в вот таких играх смотреть на карту. Мне кажется, что там, конечно, роботы и игроки не отображаются. Так ха-ха-ха-ха. Так какие игроки? Здесь их нету, это боты. Вот в чем проблема с Симпочкой-Пимпочкой. То, что нету игроков, это боты. И что есть реклама. Короче, там была реклама. Блин, я очень много видел раз, когда вот какие-то ютуберы играли только в игры с рекламой. Это так круто со стороны выглядит. Это кто, Кора? Дымок, хорошее имя. Бунчик. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Попался? За что, тигра? А, это... Или это сестра тигры? Это сестра тигры. Конечно, не шарю.
А за это простите, конечно. Пока! Подождите, это музыка из цифрового цирка? Или мне так кажется? Не, мы целовались! Хотя я скачал «Правда или действие», следующее видео будет такое. Ах ты наглая малявка! Не, я не наглая малявка, слышь! Тише, тише! Бедный Бенчик. Я? Арбузя. 510, я должен его поесть. Да! Спасибо, что втаранились. Получай. Да, наконец-то. Блин, я не знаю, но... Может, вы хотите, чтобы я рассказывала истории своего детства? Потому что иногда они позорные, иногда они были даже героическими. Если вы захотите, один спойлер. Я когда-то переломал ногу. Было, конечно, больно, но я уже с этим смирился. Честно, уже вообще не больно. Я живу, как жил. Ну и все хорошо. Ну, это такой эффект вибра. Мне он неприятно. И спасибо еще раз, подписчик или подписчица, я не знаю, кто ты, но... Блин, никто не смотрит мой Roblox, все смотрят только танк. Это меня грустит. Почему? Можем не делать реакции, только уже с озвучкой Неми. Если вы так не любите. Да ладно, доктор Були, ты серьезно? Вы ловкий! Какой ловкий, я, по-моему, он не вообще не ловкий, я ловкее. Блин, я хочу тазик кота. Ай-яй-яй-яй, Бенчик за мной. Если за тобой Бенчик гонится, в этом проблема. У меня же это щит. Где вы? Вот где ты. Да. Ой, пожалуйста, не надо, пожалуйста, не надо. Отстань. Там эта штука. Есть турбо. Я еще отомщу! Кому? За что? Меня обижают! Я ее практически съел. Точнее, я уже ее съел. 14 монеток. Нет, Бенчи! Я думал, мы с тобой друзья. Нет. Блин. Я сейчас вернусь. Вообще! Ой! Что произошло? Тигра! Блин, милашка, но мне надо еще монету. Простите, я сейчас буду фармить. Ребят, а я вот подумал, возможно, вы любите хорроры? Я не знаю, конечно, кто мой первый подписчик. И, хотя меня же танки смотрят, я не знаю. Может мне поиграть 5 ночей с Тимохой, либо побегать Тимохи Шалуна. Ладно, я сейчас опять-таки вернусь. Немножечко кринжа. Давайте поиграем в рекламу. Трап-спид. Трап. Еще одно. Теперь уже можно добавить немножечко жарей. Давайте будем бесконечно нажимать на Animations. Давайте, конечно, на ловушку еще. Блин,
Все. Все, давайте. Все. Сейчас я вернусь и опять буду. Апчик, все, короче, я еще там в игре немножко подфармил. Но потом решил только в рекламу. Давайте еще. Булли. Не, почему такая цифра? Блин, мы скоро будем играть с Оливецкой. Я хочу какого-то милого. Опять пойду фармить. Прости, что скушал. Ой, хилка главная, хилка главная. Ой, смотрите, какой у Симбы был большой банан. А вы что подумали? Блин, сколько я же там нафармил. Я немножко переборщил. Ну ладно. Мешакот. Дымок! Сколько? Хорошо, у меня теперь есть злодей. А когда мой тазик кот, это 500. Это будет 600. Тогда 1100. 1100 плюс 700. 1800. Это много. Но я попробую нафармить те жалкие 500. Ау. Ай. Ай, хватит уже в этом телефон втыкать. Все равно это не получу. Кубакотики очень игра. О, я лучше сделаю сальто. Оп, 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 оп. Так, надо пойти что-то поесть. Так, где моя сестра Оля? Так, где мои денежки на донат, эти кубакотики? Вот они, молодцы, идите, сейчас задонатим на 500 миллиардов. Кстати, ребята, окей, я нашел похожий на свой дом, вот такой. А разблокировать, да боже. О, вот такой дом. Вот такой дом у меня, я вам отвечаю, вот такой дом у меня похожий. По крайней мере, ну там еще на чердак есть. Тут я не знаю, есть ли чердак или нету. О! Ба. У моего папы еще мопеды, конечно, есть. Но... Ладно, короче, потом. Это все. Я реально задонатил разработчику кубакотиков. Ну что ж, всем пока. В следующем видео я вам покажу, что я там в кубакотиках купил. Ну а пока я вам покажу, как я тух-тух-тух-тух-тух играю в Симба-кликере. Тух-тух-тух-тух-тух. Ай, буду я играть. Буду тапать телефон на